Добрый вечер. Вы смотрите информационный выпуск сегодня. В начале о главных событиях 30 июня. Новый глава Нацбанк Республики большинством голосов парламентариев возглавила Жанна Джуоева. Жильцы старого общежития в районе Царс готовятся к переезду. Им предоставлена жилплощадь в новостройке на улице Братьев Кубаевых. Популяризация астинской культуры по мотивам произведения детской писательницы Беллы Джикаевой готовится мультипликационный фильм. По представлению президента Анатолия Бибилова на должность председателя Национального банка утверждена Жанна Джуоева. Кандидатура была одобрена на сегодняшней сессии парламента. Также депутатский корпус одобрил и освобождение Феликса Засеева от должности председателя Нацбанка. Тему продолжит Роза Тедеева. Жанна Джуоева большинством голосов парламентариев возглавила главный банк страны. Ранее она занимала должность председателя Сбербанка. Кандидатуру Джуоевой на должность председателя Национального банка парламенту представил президент республики. Жанна Николаевна достаточно давно работает в банковской системе. Непосредственно в Национальном банке она проработала около 7 лет на очень значимых должностях, на таких определяющих, можно сказать, деятельность банка должностях. Я уверена, что ее назначение на должность директора Сбербанка было абсолютно обоснованным, закономерным. И мы все видели, что здесь она проявила себя как эффективный руководитель. Сегодня депутатский корпус одобрил и освобождение Феликса Засеева от должности председателя Национального банка. Засеев возглавлял банк с 2012 года и покинул свой пост с истечением срока полномочий. Председатель парламента Алан Татаев выразил ему слова благодарности от имени президента и всего парламентского корпуса. Хочу вас поблагодарить за ту работу колоссальную, которую вы провели с момента вашего назначения директором Национального банка и по сегодняшний день. Мы все свидетели тому, что Национальный банк республики был в долгах, а сегодня это прибыльное учреждение. Весомый вклад вносит в бюджет нашей республики. Это все вашими усилиями, вашей работоспособностью. Ну и в дальнейшем хотелось бы вам пожелать всего самого хорошего, здоровья в первую очередь. От имени президента и председателя парламента были зачитаны и вручены благодарственные письма. Феликс Засеев выразил благодарность за высокую оценку его труда. Он вкратце рассказал о том, как все эти годы шла работа по налаживанию деятельности Нацбанка. Где-то 345 миллионов нефакультурная банк. Фаля Мусаберга, банки, дернештер, кусташились. Конечно, на пираше это не знаю. Фаля юнага из нишна саростай. Куда минутает поддержка и со стороны президента, и со стороны парламента. В знак уважения депутатский корпус проводил Засеева стоя. Далее депутаты обсудили вопрос касаемо стимулирующих выплат медикам, которые работают в красной зоне. Внесенные изменения в закон освобождают выплаты от налогов. Статья 1. Внести в статью 221 части 2 Налогового кодекса Республики Южная Осетия изменения, дополнив пунктом 54 следующего содержания. Доходы в виде выплаты стимулирующего характера за выполнение особо важных работ медицинским и иным работникам в случае сложной эпидемиологической обстановки или других чрезвычайных ситуаций. Председатель парламентского комитета Заза Дрияев представил на одобрение проект обращения парламента Республики Южная Осетия к парламентам мира и международным парламентским организациям с призывом признания факта геноцида астинского народа, совершенного Грузией в 1920 году. Направить настоящее постановление и указанное обращение в Государственную Думу Федерального собрания Российской Федерации, Совет Федерации Федерального собрания Российской Федерации, Межпарламентскую ассамблею государственных участников сообщества за демократию и права народов, Межпарламентскую ассамблею государств участников Содружества независимых государств,
Парламентскую ассамблею Союза Беларуси и России, Межпарламентскую ассамблею Евразийского экономического сообщества, Парламентскую ассамблею Совета Европы, Парламентскую ассамблею Организации по безопасности и сотрудничеству в Европе. Депутатский корпус с поправками одобрил обращение. За активное участие в национально-освободительном движении к медали Холембек Теторес представлена Евраз Джиоева, активная участница борьбы за свободу и независимость. Депутаты также утвердили награждение от Самаза Алборова, верного соратника и помощника первого руководителя республики. Награды будут вручены на следующей сессии парламента. Роза Тедеева, Заур Устаев, информационный выпуск сегодня. Сегодня в Международном информационном агентстве «Спутник» прошла онлайн-пресс-конференция президента Южной Осетии Анатолия Бибилова. Глава государства обратился к жителям Южной Осетии, имеющим российское гражданство, принять активное участие в голосовании по поправкам в Конституцию Российской Федерации. Президент отметил, что эти изменения касаются и жителей нашей республики. Поэтому нужно проявить ответственность и сделать свой выбор. Я призываю более ответственно подойти и проголосовать за то, чтобы у нас, у граждан Республики Южная Осетия, завтра было больше возможностей. Необходимо прийти, необходимо проголосовать. И не надо считать, что вот даже если я не проголосую, все равно будет. Мы должны участвовать в процессах, которые происходят. В инфекционном отделении Республиканского многопрофильного центра в Цхинвале на утро 30 июня продолжают лечение 9 пациентов, 8 студентов и медсестра с подтвержденным диагнозом COVID-19, сообщает Югосетпотребнадзор. Все проведенные накануне тесты отрицательные. Все проблемы уже в прошлом. Жильцам старого общежития в районе ЦАРС вручены ключи от новых квартир. Переезжают они в новостройку на улице братьев Губаевых. После долгих лет ожидания многие не верят в подарок судьбы. Со счастливыми обладателями новых квартир встретилась наш корреспондент Анжела Кукоева. Несколько дней приятных хлопот. Жильцы старого общежития в районе ЦАРС готовятся к переезду. После долгих лет проживания в плохих условиях государство предоставило им квартиры. Жилплощадь они получили в новом построенном доме на улице братьев Губаевых. Даже не верится, признаются многие. Столько лет они обивали пороги чиновников, жаловались на нечеловеческие условия проживания. Штукатурка в здании давно осыпалась. Вместо стекол на окнах целлофан и неблагоустроенный двор. Но все эти проблемы уже в прошлом. По поручению президента жильцам вручили ключи от новых квартир. Среди новоселов Вера Бестаева. 12 лет она прожила в этом общежитии. Последний раз она обратилась за помощью к президенту Анатолию Бибилову. Ее мечта сбылась. Она стала обладательницей новой трехкомнатной квартиры со всеми удобствами на первом этаже. Мы жили в тесных условиях, когда нас заселили в общежитие 12 лет назад, но другого выхода у нас не было. Мы не располагали такими финансовыми средствами, чтобы купить квартиру. Сейчас мне даже не верится, что у нас появилось собственное жилье. Спасибо президенту Анатолию Ильичу за такой подарок. Не могу передать словами, какую радость я испытываю. Вместе с детьми в двухкомнатной квартире в общежитии проживала Евелина Бестаева. Из-за отсутствия игровой площадки детям было негде играть. Кроме того, Евелина опасалась за жизнь своих детей. Вечно что-то сыпалось, разламывалось. Сейчас у нее появилось не только собственное жилье, но и комфортная детская площадка. Дети счастливы. 10 лет жила в общежитии, всегда мечтала о том, чтобы у нас когда-нибудь была собственная квартира. И вот наша мечта сбылась. Я хочу от себя лично, от имени всех жильцов общежития выразить слова благодарности президенту. Дай Бог ему сил и здоровья. Из старого аварийного общежития переселяется и Мери Кулумбекова с детьми. Вещи собраны, ключи на руках, а в глазах слезы радости. Долгие годы мы жаловались в разные инстанции с просьбой улучшить наши условия проживания. И вот в этом году наша проблема окончательно решилась. В новых квартирах созданы все условия для комфортного проживания. Просторные комнаты, кухня, ванная, большая придомовая территория с игровой площадкой.
Анжела Кокоева, Арсен Гассиев, Фатима Кумаритова. Информационный выпуск сегодня. Жилищный вопрос для нескольких семей, которые вынуждены были ютиться в здании лицея искусств, решен положительно. Они будут переселены. Теперь для учебного процесса выделено еще одно дополнительное крыло здания. Это позволит разгрузить классы. Ведется обустройство кабинетов к приему школьников к новому учебному году. Проблемный вопрос более чем десятилетней давности. Вынужденные переселенцы в поисках жилья были заселены в здании лицея искусств имени Аксоколиева. С тех пор одно крыло школы полностью было предоставлено под квартиры. Кабинеты имели вид небольших двухкомнатных квартир, где ютились целые семьи. И вот сейчас проблема разрешилась. Жильцы получили квартиры, а дети из стесненных условий перешли в более просторные и светлые классы. С каждым годом, конечно, детей становится все больше и больше. И мы были на втором этаже, и в классе у меня 31 ребенок. Конечно, помещение было намного меньше. С переходом в новое помещение, в новое классное помещение, конечно, не только я, но дети были очень рады. Даже когда мы узнали, что вот мы переходим в новый класс, они уже сразу спустились сюда, все такие радостные, радовались. Все новое, конечно, это всегда приятно. Правое крыло школы сейчас занято детьми младших классов. И, как говорит завуч школы, это самое оптимальное и правильное решение, так как именно младшие классы самые многочисленные. Здесь же на первом этаже готовится кабинет психолога, обустраиваются необходимой мебелью и другие классы. Школа готовится к приему детей с нового учебного года. С 1997 года Лаврентий Павлович каждый год обращался и в правительство, и в парламент, и в суды. И куда он только не обращался, но безрезультатно. Точно так же просили разрешить вопрос с помещением родителей. Они тоже писали письма, собирали подписи почти каждый год. И вот только в прошлом году летом лед тронулся. После переезда жильцов к реконструкции и ремонту помещений приступили сразу же. Финансовые средства были выделены из резервного фонда президента республики. Необходимо было не только снести перегородки и переделать жилые комнаты под рабочие классы, но и за короткий период времени сделать ремонт. В общей сложности до карантина в классах успели проучиться 2 недели. И дети рады, и родители, и учителя. Это единственные такие просторные, светлые, солнечные классы в лицее. Вот таких помещений у нас нет. И вы сюда перевели именно те классы, которые многочисленные? Многочисленные и начальные классы. Начальные классы. У нас начальные классы многочисленные. По 30, по 31, по 32, по 33. Вот такие. Большие планы у руководства школы и на прилегающий двор. С началом учебного года здесь планируют разбить цветочные клумбы и проводить для детей младших классов уроки окружающего мира. Яна Плиева, Арнольд Харепов. Информационный выпуск сегодня. Автобиографическая книга лидера нацистской партии Адольфа Гитлера, в которой автор описывает процесс своего становления антисемитом, в Грузии стала пользоваться особой популярностью. Книга запрещена в самой Германии, а у наших соседей имеет успех. Дело, как говорится, хозяйское, если бы не один факт. Переиздание и распространение фашистской литературы ведется в год столетия геноцида остинского народа. По этому поводу КГБ республики сделал заявление. Репортаж Алана Тибилова. В Грузии начали печатать фашистскую литературу. Там усиливается пропаганда радикальных идей нацизма и расовой теории. Речь идет о книге лидера нацистской партии Адольфа Гитлера «Моя борьба», которая сейчас свободно продается в книжных магазинах Грузии. Что интересно, в самой Германии книга признана запрещенной ввиду идей нацизма и антисемитизма. А вот в Грузии совсем наоборот. Она расходится с большим успехом. Сам факт того, что в Грузии все это получило такое распространение, имеет, в общем-то, определенные объяснения. И они в целом находятся в русле той националистической радикальной политики, которая ведется на протяжении уже десятилетий на самом деле. Комитет госбезопасности нашей республики сделал по этому поводу заявление, в котором обращает внимание на радикализацию Грузии.
Появление в Грузии в год 75-летия победы в Великой Отечественной войне книги главного нацистского преступника 20 века является актом предательства памяти всех погибших в боях за свободу и независимость стран-союзников антигитлеровской коалиции, а также прямым оскорблением участников войны, ушедших на фронт с территории бывшей ГССР, независимо от их национальной принадлежности. В своей основной массе грузинская эмиграция, то есть фактически грузинская политическая элита, которая была вынуждена бежать из Грузии после ее захвата Красной Армией, они в своей основной массе примкнули к гитлеровской Германии. В своем заявлении КГБ Южной Осетии указал и на то, что запрещенная книга появилась именно в траурные дни столетия геноцида осетинского народа. Данный факт еще раз свидетельствует о том, что тбилисский режим вместо признания своей ответственности за совершенные в 1920 году преступления против человечества продолжает испытывать интерес к радикальным идеям и вынашивать в отношении Южной Осетии преступные и агрессивные замыслы. Подобная политика не раз приводила Грузию к краху, но история, похоже, их ничему не учит. Алан Тибилов, Александр Кочев. Информационный выпуск сегодня. СМИ Северной Осетии сообщают о том, что во Владикавказе ФСБ предотвратила теракт. Задержанный приверженец исламского государства после взрыва планировал скрыться на Ближнем Востоке и воевать на стороне террористов. Им оказался гражданин России 1990 года рождения. Он готовился подорвать самодельное взрывное устройство у одного из административных зданий, сообщает пресс-служба ведомства. В тайнике у исламиста нашли компоненты самодельного взрывного устройства и переписку с боевиками ИГИЛ, находящимися за границей. Возбуждено уголовное дело по статье «Участие в деятельности террористической организации» с последующей статьей о покушении на теракт. В Москве ведется работа над выходом мультипликационного фильма под названием «Крепость Хетага». Мультфильм выйдет на двух языках – русском и осетинском. По мнению автора, он будет способствовать популяризации осетинской культуры, так как в нем присутствуют все атрибуты национальной культуры. Сюжет интересный. Ранее был задуман на 30 минут, но позже было решено продлить на полнометражный анимационный фильм. Показ запланирован на начало следующего года. По мотивам произведения детской писательницы Беллы Джикаевой готовится полнометражный мультфильм. Мультипликационная картина носит одноименное с произведением название «Крепость Хетага». Автором идеи является сама Белла Джикаева. Работа над картиной идет в Москве, в студии мультипликационных фильмов «Воскресенье», которая является лауреатом нескольких всероссийских и международных наград. Писательница отмечает, что ей повезло с выбором студии, так как ей важно, чтобы ее идеи были в точности реализованы. Этот мультфильм будет способствовать популяризации осетинской культуры. В нем присутствуют все атрибуты национальной культуры. Мы также внесли в русскую версию мультфильма осетинские слова, такие как «Хоцау», «Гацию», «Алиба», «Хвацамонга» и другие. К реализации своей давней мечты детская писательница приступила 2 года назад. Однако, как говорится, все упиралось в деньги. За помощью Белла Джикаева обратилась к главе государства и получила поддержку. Тщательная работа требует времени. Мы планировали отснять мультфильм на 30 минут, но сюжет так понравился гендиректору студии, что его решено было продлить на полнометражный анимационный фильм. Мы представим мультфильм в начале следующего года. Для разрисовки анимационных пейзажей сценаристы приехали в Южную Осетию, чтобы запечатлеть местную флору. Мультфильм находится на стадии раскадровки. Уже готов тизер, рекламный видеоролик будущего мультфильма. Общий хронометраж анимации составит час. Я пригласила их приехать в Южную Осетию для ознакомления с местной природой. Мы показали им наши горы, озера и, конечно же, наших прекрасных девушек и юношей. Белла Джикаева является известным осетинским автором детских произведений. Ее работы уместились в 7 книг. Ее детские рассказы и сказки подкупают прежде всего яркостью сюжета и простотой повествования. Помимо работы над мультфильмом, писательница готовится и к выпуску новой книги. Эльвира Тибилова, Азиз Багаев, Оксана Татаева. Информационный выпуск сегодня. На этом наша программа подошла к концу. Я Ирина Джиоева. Желаю вам всего доброго и до свидания.